Так, мы слушаем. слушаем. Замечания, что-то возражения адвоката адвоката загнав. Какие возражения ваши? на Будет не будет? Я? Да. А что я, да. я вас? Нет, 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 нет. Или я вас на подтанцов? Давайте запишем. давайте запишем. Сейчас пишем. Заполечие мне протестировать. У вас процесс на русском языке? Ну живу я живу в другой стране. Я, я, я знаю, что вы Я знаю, что вы живете вести процесс По на русском, русском я языке? Я на Заполечие. А я буду читать на украинском ну, языке. Она не будет писать. Я буду читать на украинском языке. Мы не будем писать. Я Напишите. Я ваше право. Да. Поэтому, пожалуйста, я буду Я буду читать на украинском языке. Мы определились, да. если прошли. Если он хочет, подание Я зачитываю. Вы мне дозволите зачитать? А можно, я вас отстраню вообще от участия в деле? Я зачитать? Я вас спрашиваю, можно да, я вас отстраню от участия в деле, вы препятствуете нормальному рассмотрению дела? Я, я препятствую да. на ридней мове разговаривать в Украине. Мне никто не закон меня забороняет читать на украинской мове.

я Еще спрашиваю. Я, я, я буду читать на украинском языке. Фушу, хоть, хоть что вы скажете, я буду читать на украинском языке. Да. Я вам до приклады. до, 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 до справ, Я вам дал копию. Я приклады помню. Не прикладывайте. Пишите. На, на, пишите. В оригинале да. пишите. В украинском языке. Да. ваша принципиальная позиция, Нет, это моя не позиция. Это позиция вида закона и конституции Украины. Да. У нас украин, украинская мова распространяется на всех территориях, не ну, да. И я могу, и если порядок установлен на российской мове, на украинской мове, то украинская мова тут не запрещена. переводчик, Як, тогда Если нужно, то давайте просто Ваша честь нам.